a sister wrote me a note at one time, and her question was, can you find a God of mercy in the book of Job? And I wrote her back and I said, yes, I think I can. God could have left Job alone. Years ago, I suffered an injury to my voice. At the time, I was a pastor and a worship leader. And since that time, my strength is very small. And it's painful for me to speak, so I have about an hour a day that I can manage. And then the pain shuts me down, so you can all do the math. When this happened to me, it threw me into crisis in pretty much every department of my life. Threw me into professional crisis. What does a pastor do that can't talk? What does a worship leader do that can't sing? Found myself in a theological crisis. God, how can I be loving you, serving you, giving you my life, giving you my best, walking in obedience, walking in faith and love, pouring my life out for the gospel, and take a hit like this? I didn't have a theology for that. I found myself in the darkest place of my life. Nobody had any answers, and all I had was this. For 5 years or so, my prayer life was basically three words. I love you. I don't understand you, but I love you. Over and over, just giving him my love in the darkest place of my life. I've discovered it's the most powerful thing you can do. God could have left Job alone. He could have said, have your bickering wife, have your 10 wayward children, have your safe little world, have your little bubble. But the Lord said, Job, I love you too much to leave you to yourself. I love you too much to leave you to the smallness of what you know. But if God had not interrupted Job's life, and if Job had not walked through a living hell, we would never have heard of the man. But because it all shook down, and he stood and said, I love you, I worship you. In his darkest hour, the Lord has given, the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Psalm 11, verse 5. The Lord tests the righteous, but the wicked his soul hates. So if you're righteous, he tests you, and if you're wicked, he leaves you alone. The last thing you want is for God to leave you alone. Lord, do not leave me alone. I have got to know you. I have got to see you. I have got to have you. And I want everything you've got for me. Lord, do not leave me to myself. Interrupt my life if you have to. Test me if you have to. But come to me. Visit me. Reveal yourself to me.
Jesus, we thank you for the privilege of gathering in your name like this. Господь, спасибо за привилегию собираться во имя Твое здесь. And we ask now for the winds of the Holy Spirit to refresh everyone. И мы просим Тебя, Дух Святой, чтобы Ты Твоим ветром освежил каждого из нас. Refresh everyone who has just made a long trip. Освежи каждого, кто проделал долгий путь. And may your Holy Spirit rest upon each of us with tongues of fire. И пусть Дух Твой Святой пребывает на каждом из нас языками огня. May the word of Jesus find a place of fruitfulness in every heart. Пусть Твое Слово, Иисус, принесет много плода в сердце каждого из нас. And we thank you in Jesus' name. И мы благодарим Тебя во имя Иисуса. Amen. Аминь. Tonight I'm going to tell a story. Сегодня я хочу рассказать вам историю. The power of a story is this. Сила истории, она вот такая. When a story is told, you find yourself in the story. Когда вам рассказывают эту историю, вы находите себя в этой истории. And then you gain strength and grace in your own journey with God. И получаете силу для своего собственного пути с Богом. That's why God gives you a story. Вот почему Бог дал вам вашу историю. Because when you tell your story to others, they find themselves in your story. Потому что когда вы свою историю рассказываете другим, они найдут себя в вашей истории. And now your story empowers them in their journey. И теперь ваша история наделяет их силой для их путешествия. So tonight I'm going to tell the story of the man in the Bible whose name occurs most frequently in the Bible. И я хочу вам рассказать историю человека, чье имя упоминается больше всего в Библии. Because I figure it like this. If your name occurs a lot of times in the Bible, you must be important. И я обнаружил, что если ваше имя упоминается много раз в Библии, то оно должно быть важным. So I did a computer search. И поэтому я вот на компьютере сделал такое исследование. And I discovered there are 7 people in the Bible whose names occur over 300 times in the Bible. И я обнаружил, что есть 7 человек, чье имя более 300 раз процитировано в Библии. Coming in at number 7 on the list is Aaron. И номер 7 в этом рейтинге — это Аарон. He's mentioned 322 times in the Bible. Он упомянут 322 раза в Библии. He was the first high priest in the Old Testament, and so we understand that. И, ну, он был первым первосвященником в Библии, поэтому, ну, понятно с ним все. Number 6 on the list is Saul. И номер 6 в этом листе, в этом списке, это Саул. 394 mentions of Saul in the Bible. 394 раза он упомянут в Библии. He was the first king of Israel. Но он был первым царем в Израиле. We get that. Ну, с ним все понятно. Number 5 is Judah. И номер 5 это Иуда. Now it takes a jump. Ну, теперь такой скачок, прыжок. 832 mentions of the name Judah. 832 раза упомянуто имя Иуда. And we understand that because of the tribe of Judah. И мы понимаем это, потому что есть колено Иуды. Number 4 is Moses. Номер 4 — это Моисей. 851 times the name of Moses is in the Bible. 851 раз Моисей упомянут в Библии. And of course we understand that because Moses is the man. Но мы понимаем, потому что Моисей, он такой был сильный. Coming in at number 3. И мы подходим к номеру 3. Jesus. Иисус. 980 mentions of Jesus in the Bible.
980 раз Иисус упомянут в Библии. Pretty important person. Ну, достаточно важный человек. Coming in at number two. Мы подходим к номеру два. Are the Bible students reaching right now? И сейчас мы подходим к студентам библейских институтов. David. Давид. 1087 mentions of David. 1087 раз Давид упомянут в Библии. Coming in at number one. И мы подходим к номеру один. Abraham. I'll give you a hint. Я вам дам фору. It goes from around 1,000 to 3,000. Мы потому что скакнем сразу от 1000 к 3000. Now, when I give you the answer, и прежде чем я скажу вам ответ, you're gonna say, I was a little bit tricky. Вы скажете, ну, ты немножко нас обхитрил. Because this guy actually has two names in the Bible. Потому что у этого парня в Библии два имени. His natural parents gave him the name Jacob. Его родители назвали его Иаков. But the Lord gave him the name Israel. Но Господь дал ему имя Израиль. And when you total the mentions of Israel and Jacob in the Bible, и если вы сложите упоминания Иакова и Израиля в Библии, put them together, соедините их вместе, almost 3,000 mentions of this man's name in the Bible. Почти 3000 раз этот человек упомянут в Библии. My point being, I think the guy is important. И моя точка зрения, что этот парень, он важный. So tonight we're gonna take a very quick tour through the life of Jacob. И поэтому сегодня мы устроим такой небольшой обзор жизни Иакова. I want to begin with the time when he puts the goat's hair on his neck, on his neck, the goat's hair on his hands. И я хочу начать с того времени, когда он положил на свою плечи, на свою шею козью шкуру. And he says to his papa, "I swear, I'm Esau." И он сказал: "Папа, я клянусь, я Исаак." And he tricks his papa and gets the blessing. И он обманул своего папу и получил благословение. I used to think that Jacob was under his mother's influence on that occasion. Я всегда думал, что в этой всей ситуации он был под влиянием своей матери. Do you know how old Jacob was when he pulled that trick? Знаете, сколько ему было лет, когда он все это провернул? Roughly 75 years old. Почти 75 лет. I don't think it was simply maternal influence. Я не думаю, что это было просто материнское влияние. I think the guy knew what he was doing. Я думаю, что этот парень понимал, что он делает. Psalm 23 defines Jacob like this. Псалом 22 описывает 23 описывает Иакова вот так. Jacob is the man who is after the face of God. Иаков это тот, кто стремится увидеть лицо Божье. I want everything God's got for me. Я хочу все получить, что у Бога есть для меня. And I'll do whatever I have to do to get it. И я сделаю что угодно, чтобы получить это. Somebody says, well, he sure didn't go about it the right way. И кто-то из вас скажет, ну да, ну не совсем хорошим путем пошел. Neither did you. Но и вы тоже. There's not one of us here tonight because we prayed the right prayer. И никто из нас не пришел сюда сегодня, потому что мы помолились правильной молитвой. Or because we cried the right cry. Или потому что мы плакали правильно перед Богом. We're here tonight because God had mercy on us. Мы здесь с вами, потому что Бог смилостивился над нами. He looked past the brokenness of our cry.
Он взглянул и посмотрел на нашу разбитость в этом плаче. He looked past the selfishness of our reach. Он не смотрел на наш эгоизм. And he had mercy on us. И он смилостивился к нам. And he brought us into his heart. И он поместил себя, нас, в свое сердце. And I'm so grateful tonight for the mercy of God. И я так благодарен сегодня за милость Божью. So Jacob gets the blessing. Итак, Яков получил благословение. But his brother was not so happy about that. Но его брат не был настолько счастлив этому. And so Esau comes up with a plan to kill his brother. И у Исаака появился план убить своего брата. And Jacob decides this is a good time for a road trip. И Яков, Исаак, он решил, что хорошее время пришло его сыну совершить такую прогулку. So he decides to go visit his uncle Laban. И он решил, он сказал, пойду я навещу своего дядю Лавана. He's on the way to his uncle Laban's house. И он вот идет к своему дяде Лавану. He puts down a stone for a pillow. И кладет под для себя как подушку камень. And he has a dream. И ему снится сон. A ladder extending from heaven to earth. Как лестница спускается с небес на землю. The angels of God ascending and descending on the ladder. И ангелы Божьи они восходят и нисходят по этой лестнице. And this is where we begin our scripture reading tonight. И вот отсюда мы начнем чтение Писания сегодня. You're welcome to follow with us. We're going to read a few passages of Genesis tonight. И я приглашаю, чтобы вы присоединились к нам. Будем читать несколько отрывок из Бытия. We're going to begin with Genesis 28, verse 13. И начнем мы с Бытия. Genesis 28, 13. Бытие, 28 глава, 13 стих. И вот Господь стоит на ней и говорит, «Я Господь, Бог Авраама, отца твоего, и Бог Исаака, землю, на которой ты лежишь, я дам тебе и потомству твоему. И будет потомство твое, как песок земной, и распространишься к морю, к востоку и к северу, к полудню, и благословятся в тебе и в семени твоем все племена земные. И вот я с тобой, и сохраню тебя везде, куда ты не пойдешь, и возвращу тебя в сию землю, ибо я не оставлю тебя, доколе не исполню все, что сказал тебе». What did you just read? In verse 13, в 13 стихе, he comes to Jacob as the God of Abraham and the God of Isaac. Он приходит к нему, Бог приходит к нему как Бог Авраама и Бог Исаака. You will notice that he is not yet the God of Jacob. Вы можете заметить, что он не говорит, что я Бог Иакова здесь. And the Lord makes a promise to Jacob. И Бог здесь кое-что обещает Иакову. And the Lord says, until I fulfill this promise, и он говорит, пока я не исполню это обещание, my presence will be with you. Мое присутствие будет с тобой. My presence will protect this promise. Мое присутствие будет хранить это обещание. Whenever God gives you a promise, всякий раз, когда Бог дает вам какое-то обещание, if he has not yet fulfilled that promise in your life, если он еще не исполнил это обещание в вашей жизни, he gives you his presence until he fulfills the promise. Он дает вам свое присутствие, пока не исполнит это обещание. And his presence will guard that promise. И это присутствие его будет охранять это обещание. And will protect that promise. И будет оберегать его. Until the day he fulfills. До того дня, пока оно не исполнится. Now, verse 20, please. И 20 стих. «И положил Иаков обет, сказав,
Если Бог будет со мной и сохранит меня в пути сём, в который я иду, и даст мне хлеб есть и одежду одеться, и я в мире возвращусь в дом отца моего, и будет Господь моим Богом. So God makes a promise to Jacob. И вот Бог пообещал что-то Якову. And Jacob responds with a vow. И Яков, он ответил на это. Jacob says, "Okay, God." Яков сказал: "Хорошо, Бог. I'll make a deal with you. Давай заключим с тобой сделку. If you'll do this, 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 and this. Если ты сделаешь вот это, вот это, вот это и вот это, then you will be my God. Тогда ты будешь моим Богом." Now we're gonna pick up the story 20 years later now. И теперь давайте переместимся в этой истории на 20 лет вперед. I will quickly summarize what has happened in the 20 years. Я быстренько суммирую все, что произошло за эти 20 лет. He goes to his uncle Laban's house. Он пришел в дом к своему дяде Лавану. Marries his two daughters. Он женился на двух его дочерях. Has 11 sons. У него появилось 11 сыновей. Gets his father-in-law's flocks and herds. Он забрал всех овец своего зятя, своего тестя. Makes his way back to his papa. И пошел обратно к своему папе. After 20 years with Uncle Laban, через 20 лет жизни с дядей Лаваном, he's now on his way back to Canaan. Он идет обратно в дом свой, в Ханаан. And he comes to a place that in the Bible is going to be called Peniel. И он приходит к тому месту, которое в Библии позже будет названо Пенуэл. It's a word that means face of God. Это место называется лицо Божье. And it's at Peniel that God comes collecting on that vow Jacob had made. И это значит, что Бог, он идет в этом обещании между Яковом и им. 20 years ago. 20 лет назад. You said. Ты сказал. If I would do this, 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 and this. Если я сделаю вот это, вот это, вот это и вот это. That then I would be your God. То тогда я буду твоим Богом. How about it? Ну как насчет всего этого? I have done this, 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 and this. Я сделал вот это, вот это, вот это и вот это. And so God comes collecting on the vow at a place called Peniel. И вот Бог пришел получить то, что было ему обещано в это место, которое называется Пенуэл. Genesis 32. Бытие 32. Begin with verse 24, please. Just verse 24. 24 стих. «И остался Яков один, и боролся некто с ним до появления зари». Now, in my English Bible, the word man is capitalized. В моей английской Библии слово «некто», оно с большой буквы. The reason the English Bible does that is because it is commonly recognized by scholars across the board. И причина, по которой оно написано с большой буквы, потому что всеми исследователями Библии по всему миру признано. That the man wrestling with Jacob is actually Christ. Что вот человек, который боролся с Иаковом, это Христос. Now, Igor, please, verses 25 to 28. «И увидел, с 25 стиха, и увидел, что не одолевает его, коснулся состава бедра его и повредил состав бедра у Иакова, когда он боролся с ним. И сказал ему: отпусти меня, ибо взошла заря. Иаков сказал: не отпущу тебя, пока не благословишь меня. И сказал: как имя твое? Он сказал: Иаков. И сказал: отныне имя тебе будет не Иаков, а Израиль, ибо ты боролся с Богом, и человеков одолевать будешь». I wanna pause for just a moment in our reading. Я хочу сделать небольшую паузу в нашем чтении сейчас. This is for the Bible students in our midst. Это для студентов библейских институтов, те, кто есть здесь.
Did you know that the name Israel is actually one of the names of Jesus? Вы когда-нибудь замечали, что имя Израиль – это одно из имен Иисуса? It's stunning. Это удивительно. Isaiah 49, verse 3. Исайя 49, стих 3. I invite you to go to commentaries and study the verse out. Я очень вдохновляю вас, чтобы вы прочитали разные комментарии к этому стиху и узнали что-то. In Isaiah 49:3, the Father, speaking to the Son, calls him Israel. В Исайя 49:3 Отец говорит своему Сыну, называя его Израиль. It's actually a name of Christ. Это имя Христа. The name Israel means prince with God. Имя Израиль – это значит «борющийся с Богом». And of course, Jesus is the ultimate prince with God. И, конечно, Иисус – это тот, кто всегда вместе с Богом борется. But it's interesting to me on this occasion that Jesus is actually giving to Jacob his own name. Но что интересно, вот в этом отрывке, что Иисус дает Якову свое собственное имя. Jacob, I'm gonna give you my name, but you're gonna have to wrestle it down. И Яков, я даю тебе свое имя, но ты должен сражаться за него. And today the nation of Israel carries the name of Christ in the earth. И сегодня народ израильский, он несет имя Христа по всему миру. Let's come back to our text now. Давайте вернемся к нашему отрывку. Verses 29 to 32, please. И стих с 29 по 32. Спросил Иаков, говоря, скажи мне имя твое. Он сказал, на что ты спрашиваешь о имени моем? И благословил его там. И нарек Иаков имя тому, месту тому, Пенуэл, ибо говорил он, я видел Бога лицом к лицу, и сохранилась душа моя. И взошло солнце, когда он проходил Пенуэл, и хромал он на бедро свое. Поэтому и до ныне сыны Израилевы не едят жилы, которая на составе бедра, потому что боровшийся коснулся жилы в составе бедра Иакова. Jesus and Jacob are in a wrestling match. Иисус и Иаков, они, у них спарринг, они сражаются. And Jesus reaches forth his hand. И Иисус простирает свою руку. The hand that you and I normally associate like this. Рука, которую вы и я обычно ассоциируем вот так вот. He touches the blind and they see. Он прикасается к слепым, и они видят. He touches the lame and they leap. Он касается хромых, и они начинают скакать. He touches the dead, and they rise. Он касается мертвых, и они воскресают. Jesus reaches forth that hand. Но Иисус протянул эту руку. And wounds Jacob. И повредил Иакова. Takes down his hip. Он повредил его бедро. He takes down the part of the hip that supports the hip socket. Он забрал часть из бедра, которая удерживала его в суставе. The Hebrew word gid. Еврейское слово гид. It's difficult to identify exactly what the word is intended to mean. Очень сложно точно понять, что это слово обозначает. But I am told by doctors, но многие доктора, они сказали мне, that the part of the body that keeps bones in their sockets, что часть тела, часть, которая крепит кость в суставе, is the English word ligament. Это связки. You got it? Awesome. We all have many sockets in our body. У нас у многих есть суставы в теле. Bones go into sockets. И кости, они вставляются в этот сустав.
And they are kept in the sockets by ligaments. И связками они удерживаются там в суставах. And then supported by muscles. И потом все это поддерживается мышцами. Jesus reaches forth his hand. Иисус, он протянул свою руку. And takes out the part of the hip that keeps the hip in the socket. И Иисус протянул свою руку и забрал часть сустава, которая удерживает бедро в суставе. And Jacob's hip comes out of socket. И просто сустав, кость, она вышла из сустава Якова. Now, I don't know if anybody in the room tonight has ever experienced something like this. Я не знаю, кто-нибудь здесь переживал подобные вещи в своей жизни. Has anyone here ever had a bone go out of socket? Кто-нибудь из вас переживал, когда ваша кость, она вылетает из сустава? Maybe a sports injury. Может быть, во время спорта вы получили Maybe эту травму. Maybe an accident. Может быть, какая-то неприятность. I've never experienced this. Я никогда такого не переживал. But I'm told by people that have. Но мне рассказали люди, у которых было это. When the bone goes out of socket. Что когда кость вылетает из сустава. All you can think about is this. Все, о чем вы можете подумать, это вот. Get the bone back in socket. Верните кость обратно в сустав. Because when it's out, your pain levels are on the roof. Потому что когда она вне сустава, ваш уровень боли, он просто зашкаливает. When it gets back in socket, you can live with it. И когда она возвращается в сустав, вы можете жить так. It's when it's out that you can't live with it. Но когда она выходит из сустава, вы с этим жить не можете. So, Pastor Vitaly, I have a theory about Jacob's limp. И, пастор Виталий, у меня есть теория о суставе Якова. He probably limped because of pain. Он, скорее всего, хромал из-за боли. He probably limped because of limited movement. Он, скорее всего, хромал из-за ограниченных движений. But I think the main reason why he limped. Но главная причина, почему он хромал, is because if he just walked normally. Потому что если бы он просто нормально шел, the part keeping the socket in place was not doing its job. Тогда часть его тела, которая не была в суставе, она не выполняла до конца свою функцию. And his hip would come out of joint. И его бедро, оно просто бы вылетало из сустава. So he had to learn how to walk in a way to compensate for the ligaments that weren't working. И поэтому ему пришлось научиться, как ходить так, чтобы компенсировать то, что было у него там с суставом. So every step was a compensation. И поэтому каждый шаг — это была компенсация. I can't afford for the hip to go out. Я не могу позволить, чтобы мое бедро выскочило из сустава. But while he's wrestling with Jesus, it's out. Но когда он боролся с Иисусом, оно вылетело. His pain levels are on the roof. Его уровень боли, он просто зашкаливал. And his body is screaming at him. И его тело, оно просто кричало. Let go of the man and take care of the hip. Отпусти этого человека и позаботься о своем бедре. But his spirit is going. Но его дух, он кричал. I've got hold of the man. Я буду держаться за этого человека. I can't afford to lose my grip on the man. Я не могу позволить себе отпустить этого человека. In the book of Hosea. И книга Исаии. Hosea 12, verse 4. Осии, 12 глава, 4 стих. Gives us an interesting window on this incident. Там очень интересно показан все вот эти события. Hosea tells us that while Jacob is wrestling with Jesus, Осия говорит, что когда Иаков боролся с Иисусом, he wept. Он плакал.
Jacob, are you weeping because you're desperate for God? Яков, ты рыдаешь, потому что ты отчаянно нуждаешься в Боге? Or are you weeping because you're in so much pain? Или ты рыдаешь, потому что столько много боли? And I can imagine Jacob's response would probably be something like this. Я бы представил, что ответ Якова был бы такой. I'm not really sure. Я не очень уверен. All I know is. Все, что я знаю. I am desperate for God. Я отчаянно нуждаюсь в Боге. And I'm in so much pain. И у меня столько боли. And sometimes when you're in that kind of a place. И иногда, когда мы находимся в таком месте. You can't really separate it clearly. Вы до конца не можете разделить эти вещи. All I know is I've got to find God. Все, что я знаю, я должен найти Бога. And I'm hurting so badly. И мне настолько больно. Somebody says, well, pain is not from God. Но кто-то скажет, боль это не от Бога. Tell that to Jacob. Скажите об этом Иакову. And Jacob found himself in a place. Яков, он нашел себя в том месте. Where holding on to God was his more painful option. Где его удержание Бога было самым больным в его жизни. It would have been easier to let go of God and take care of his pain. Было гораздо проще отпустить Бога и позаботиться о своей боли. Sometimes holding on to God is your more painful option. Иногда держаться за Бога — это самое больное, что вы можете выбрать. And there are some that get into a situation. И иногда, когда мы попадаем в такую ситуацию, where they actually let go of God. Некоторые отпускают Бога. Their pain levels get so intense. Их уровень боли настолько высокий. Something goes wrong. Что-то идет не так. Something goes bad. Иногда что-то плохо происходит. A relationship, they get disappointed. Взаимоотношения, они разочарованы в них. And they actually let go of God. И они просто отпускают Бога. And I have said to the Lord. И я говорил Богу. Jesus, give me the spirit of Jacob. Иисус, дай мне дух Иакова. I don't care how dark it gets. Мне не важно, насколько темно становится. I don't care how hard it gets. Мне не важно, насколько сложно становится. I don't care how painful it gets. Мне не важно, насколько больно становится. I will not let you go till you bless me. Я не отпущу тебя, пока ты не благословишь меня. And Jacob had hold of promise. И Иаков, он держался этого обещания. Because promise is a person. Потому что обещание — это личность. Jacob had hold of promise. Иаков, он схватился за обещание. Jesus. Иисус. And the promise is saying to Jacob, let me go. И это обетование, это обещание Божье, оно говорит Иакову, отпусти меня. I don't know if you've ever been in a situation with God long enough to experience this. И я не знаю, бывали ли вы в таких ситуациях, в отношениях с Богом, переживали ли вы такое? I will speak for a moment from my own journey. Я хочу вам немножко рассказать о своем собственном путешествии. I have been living with a physical infirmity in my voice for 21 years. Я живу вот с этой болью в своем голосе в течение 21 года. And the Lord has promised to heal me. И Господь обещал исцелить меня. He has promised it in His word. Он обещал это в своем слове. I am the Lord who heals you. Я Господь, целитель твой. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. Много скорбей у праведника, но от всех их избавит его Господь. He has promised me in His word.
Он обещал мне это в своем слове. He has promised me through his prophets. Он обещал это через своих пророков. He has promised me personally in the Holy Spirit. Он мне это лично обещал в Духе Святом. But when you're holding to a promise from God for a long time, но когда вы держитесь за обетование, за обещание от Бога в течение долгого времени, as I have been now for 21 years. Ну, я был в этом уже, я уже в этом нахожусь 21 год. There are times when that promise seems to take on a life of its own. И иногда складывается впечатление, что это обещание само начинает жить своей жизнью. It tries to break loose of your grip. И пытается высвободиться от ваших рук. And the promise is like, let me go. И это обещание, оно как будто говорит, отпусти меня. And I've learned something after 21 years. И я кое-чему научился через 21 год. If you're gonna hold on to a promise of God to the end, если вы будете удерживать обетование Божье до самого конца, something violent has to take hold of your spirit. Что-то должно произойти в вашем духе. I will not let go. My promise. Что скажет, я не отпущу обещание. And there's times that you have to decide. И придет время, когда вы должны решить. I'm gonna do whatever I have to do to keep my grip on the promises of God. Я сделаю все, что угодно, чтобы ухватиться и держаться за обетование Божье. Because there's nothing more precious in life than the exceedingly great and precious promises of God. Потому что нет в этом мире ничего более ценного, чем превосходные и совершенные обетования Божьи. И всякий раз, когда я чувствую, что это обетование, это обещание убегает из моих рук, что-то поднимается в моем духе. I can't lose it. Я не могу отпустить его. It's time to get violent. Пришло время стать... Turn that off. Стать сильным. Put that aside. Отложить все. I can't read that right now. Я не могу это читать сейчас. I can't come to your party right now. Я не могу к вам на вечеринку прийти. I'm in a fight for my promise. У меня, я борюсь за свое обетование. I can't afford to lose my grip on the promises of God. Я не могу позволить себе отпустить обетование Божье. It's time for fasting and prayer. Время поститься и молиться. Because I have got to do whatever it takes. Потому что я должен делать, что бы ни потребовалось. To keep my grip on the promises of God. Чтобы удерживать это обетование Божье. Now, God didn't take down Jacob's ability to hold on. И Бог не забрал у Якова его способность держаться. He took down Jacob's ability to push. Он забрал у него способность отталкивать. God didn't hit him here. Бог не ударил его здесь. God hit him here. Бог ударил его здесь. Took down his legs. Он забрал у него ноги. The legs of a man represent the ability of a man to push. Ноги человеческие представляют собой способность человека отталкивать. Now I'm going to talk to the guys for just a bit. Я хочу немножко с парнями поговорить. God has put something inside of us guys. Бог что-то особенное в нас мужчин положил. It's a mechanism that we get our eyes on a vision. Это какой-то механизм, который дает нам смотреть на видение. On a task. На задачу. On a pursuit. На цель. On a dream. На мечту. We gather our legs under us. Мы вот так вот ноги под себя подгибаем. Then we push. А потом мы отталкиваемся. It's what we do. Это то, что мы делаем. Jacob was a pusher. Яков, он был тот, кто толкался. He pushed his way into the blessing. Он протолкался до благословения. He pushed his way into the birthright. Он протолкался за право первородства. He pushed his way into his father-in-law's flocks and herds.
Он протолкался, чтобы забрать себе овец своего тестя. Jacob was a pusher. Яков, он был тем, кто толкается. In America we would call him a can-do guy. В Америке бы мы назвали бы его парень «Я смогу». You want a job done? Give it to Jacob. Если вы хотите, чтобы какая-то работа была сделана, отдайте ее Якову. Because when Jacob got on a job, потому что когда Яков занимается чем-то, he got his legs under him. И у него есть ноги его, it was gonna happen. Эта работа будет сделана. And you just might want to get out of the way. И вам лучше отойти с его пути. Or you might get run over in the process. Или вас могут просто задавить во всем этом процессе. Jacob is a pusher. Яков, он был тот, кто толкался. And God comes to Jacob the pusher and takes down his ability to push. И Бог пришел к этому Якову и забрал у него эту способность толкаться. I want to push. Я бы хотел оттолкнуться. I can't. Я не могу. It's like God says to Jacob. Это как будто Бог говорит Якову. You know, Jacob, this ability of yours to just ram your way through life. Знаешь, Яков, вот эта твоя способность пробивать себе дорогу в жизни. Doesn't especially bless me. Она не особо благословляет меня. As it says in Psalm 146. Разве не так сказано в Псалме 146? He takes no pleasure in the legs of a man. Он не находит удовольствия в человеческих ногах. God does not find pleasure in this ability of a man. Бог не находит удовольствия в этой способности человека. To gather his strengths. Собирать свои силы. Gather his giftings. Собирать свои дарования. Gather his abilities. Собирать свои способности. Get his legs under him. Собирать ноги свои под собой. And then push. И потом просто продвигаться вперед. And what God is after in Jacob. И то, чего Бог хотел в Иакове. He's gonna put a brokenness into his walk. Он дал ему сломленность в его хождении. And what God is after in Jacob. И что Бог достигал в Иакове? In one word. Это одно слово. Meekness. Смирение. Meekness is what happens to you when he takes your hip out. Смирение – это то, что происходит с вами, когда он забирает у вас бедро. Meekness, it's the opposite of pushing. Смирение – это противоположность проталкиванию. It's the refusal to use natural strength for a spiritual goal. Это отказ использовать естественную силу для духовных целей. And what God is after in Jacob. И то, чего Бог достигал в Иакове. I want you to hear it. Я хочу, чтобы вы это услышали. Meekness has to do with your fathering paradigm. Смирение – это то, что касается вашего взгляда на отцовство. God interrupts Jacob's life, takes his hip down. Бог вмешался в жизнь Иакова, забрал его бедро. Because he's not so much after Jacob, he's after Joseph. Потому что он не столько хотел чего-то достичь в жизни Иакова, сколько в жизни Иосифа. God is after Jacob, the father. Бог, он хотел чего-то достичь в жизни Иакова, отца. It's kind of like the Lord says to Jacob. Это как будто Бог говорит Иакову. Jacob, pushing your way through life the way you are. Яков, ты всю жизнь пробиваешься через... Вот ты такой. Your track record as a father is not so good as a pusher.
Но твоя роль отца, как вот того, кто толкается, она не очень хорошая. I mean, let's just look at it for a moment. Ну, давайте просто вот посмотрим на это. Your oldest son, Reuben, he's gonna sleep with one of his father's wives. Его старший сын Рувим, он переспал с одной из жен своего отца. Levi and Simeon, the next two in line. Следующие двое, Леви и Самуил. They have a problem with their temper. У них были проблемы с характером. They're gonna take out an entire community in their rage. Они вырезали целый город. Number four on the list, Judah. И следующий, четвертый, Иуда. He has issues with prostitutes. У него были там истории с проституткой. Jacob, this is not going in a good direction. Яков, это до добра не доведет. If I just leave you alone, если я тебя просто оставлю, and just let you to continue to push your way through life, и позволю тебе продолжать вот так пробиваться в своей жизни, I will never get a Joseph out of you. То тогда Иосиф из тебя никогда не получится. So God takes out his hip. И поэтому ему пришлось ударить его по бедру, to infuse meekness into his spirit, чтобы поселить смирение в его дух, to transform his fathering paradigm, чтобы изменить его отцовство, so that he would get a Joseph out of Jacob, чтобы он мог произвести Иосифа из Иакова. The brothers were raised by Jacob. Его братья, они были выращены Иаковом. Joseph was raised by Israel. Но Иосиф, он был выращен Израилем. Now, I want to look a little more closely at the Jacob-Joseph connection. И я хочу немножко больше посмотреть на эту связь между Иаковом и Иосифом. And so we're going to step out of the storyline for a moment and take a little bit of a detour. И мы немножко отступим от этой истории и в детали погрузимся. Come with me to Genesis 37 for a moment, please. Давайте откроем Бытие 37 главу. I'm going to ask Igor to read the first two verses. Genesis 37, first two verses. И давайте прочитаем два первых стиха. Иаков жил в земле странствования отца своего, в земле Ханаанской. Вот житие Иакова. Иосиф 17 лет пас скот вместе с братьями своими, будучи отроком, сыновьями Валы и сыновьями Зелфы, жены отца своего. И доводил Иосиф худые о них слухи до отца их. I'm going to read from my English. I'm not exactly sure how the Russian reads, but I hope that it's close. I'm going to read verse 2 again. И я бы хотел второй стих прочитать еще раз. This is the history of Jacob, Joseph. Вот житие Иакова, Иосиф. Let me just read that again, please. Давайте еще раз прочитаю. This is the history of Jacob, Joseph. Вот житие Иакова, Иосиф. Moses, whose story are you telling right now? Моисей, ты чью историю сейчас описываешь? Are you telling us Jacob's story or are you telling us Joseph's story? Ты нам историю Иакова рассказываешь или историю Иосифа? Moses is like, I'm trying to tip you off right now. И я просто пытаюсь вам кое-что показать сейчас. You thought that I was finished with Jacob's story. Вы думаете, что я закончил с историей Иакова? You thought that I was now moving on to Joseph's story. И сейчас вы думаете, что я начну рассказывать историю Иосифа? And Moses is helping us understand. И Моисей помогает нам помочь. I'm not changing stories. Я не меняю историю. I'm still telling Jacob's story. Я все еще рассказываю историю Иакова. I want you to get it. Поймите это. Joseph's story is Jacob's story. История Иосифа – это и есть история Иакова. Jacob. Иаков. If
Joseph does not find traction in his story. Если бы Иосиф не нашел пути в его истории, if I don't take Joseph in his story, если бы я не включил Иосифа в его историю, Jacob, your story will never be complete. То тогда, Иаков, твоя история, она никогда не была бы полной. Because his story, Jacob, is your story. Потому что его история, Иаков, это твоя история. The stories of successive generations are intrinsically bound up together. История успешных поколений – это история поколений, связанных вместе. The story begins with Jacob setting up Joseph for greatness. История начинается с того, что Иаков дает благодать Иосифу. But by the time you follow the story full circle, но когда вы посмотрите на всю эту историю, it ends with Joseph setting up Jacob for greatness. Вы увидите, что она заканчивается на том, что Иосиф дает благодать Иакову. It ends with Joseph saying, Papa, meet Pharaoh. И она заканчивается на том, что уже Иосиф говорит: «Папа, встреться с фараоном». Pharaoh, meet my papa. Фараон, познакомься, это мой папа. And then Jacob blesses the number one man on the planet. И потом Иаков благословляет человека номер один на всей планете. The Pharaoh of Egypt. Фараона египетского. And we know the principle of Hebrews 7:7. И мы знаем, что есть принцип Евреям 7:7. The lesser is blessed by the better. Что меньший благословляется большим. Jacob goes out the best man on the planet. Иаков, он приходит к самому лучшему человеку на земле. And he set up for it by Joseph. И он приведен туда Иосифом. When I saw that, когда я увидел это, when I saw that it was actually Joseph that established his father's greatness, я увидел, что именно Иосиф, он сделал своего отца великим. It gave me a different perspective on my children. Для меня это стало изменением моего взгляда на своих детей. Now I'm 56. Мне сейчас 56. My children are 30, 28, and 24. Моим детям сейчас 30, 28 и 21. 30, 28, 24. Пастор Виталий, я скажу тебе, как это, when your kids get in their 20s. Когда твоим детям уже 20 лет. All right. When you get to the place where your kids are in their 20s. Знаете, когда вы придете к тому моменту, когда вашим детям 20 лет, it's tempting as a parent to think like this. Для родителей это искушение думать следующим образом. I did my best. Я сделал самое лучшее, что мог. What I had to give, I gave. То, что мне, что я мог отдать им, я отдал. What I had to say, I said. Что я должен был сказать, я сказал. What I had to teach, I taught. То, чему я должен был научить, я научил.
It's tempting to think like this. И есть такое искушение думать таким образом. I guess there comes a time in life when they have to figure things out for themselves. По-моему, пришло время для них уже самим понять, что к чему в жизни. I guess there comes a time in life when they have to get ownership of their own journey. И, наверное, уже пришло время, что когда им нужно свое собственное путешествие отправляться. I guess there comes a time in life when I have to cut them free and let them find their own way. Наверное, пришло время их уже отрезать и позволить им свою жизнь жить. And now I'm looking at the Jacob-Joseph connection. А теперь я смотрю на связь между Яковом и Иосифом. And I'm going like. И я думаю, ой. Cut them loose. Отпустить их? I'm not cutting them loose. Я не хочу отрезать их. Their story is my story. Их история — это моя история. I'm gonna care more than I've ever cared. Я о них буду заботиться еще больше. I'm gonna give more than I've ever given. Я буду отдавать им еще больше. I'm gonna invest more than I've ever invested. Я буду вкладывать в них еще больше. I'm gonna pray harder than I've ever prayed. Я буду молиться еще усерднее за них. Because their story is my story. Потому что их история — это моя история. I got that off my chest. Let's come back to our storyline now. Я уже рассказал вам все это. Можем вернуться к этой истории и продолжить ее. Chapter 33. Глава 33. Genesis 33. Бытие, 33 глава. Jacob has come from his uncle Laban. Яков вернулся от своего дяди Лавана. He's come to Peniel. Он пришел в Пенуэл. Had his hip taken out. Ему повредили бедро. Had his name changed. Его имя изменили. He continues toward the Jordan. И он продолжает двигаться к реке Иордан. The Jordan is the border of Canaan. И Иордан — это граница Ханаана. He crosses the Jordan River. Он пересекает реку Иордан. And for the first time in 20 years. И первый раз за 20 лет. He puts his feet on Canaan itself. Он ступает своими ногами на ханаанскую землю. Establishes his first camp at a town called Shechem. И он начинает там свой первый город, который называется Шекем. And when he builds his first camp in Canaan. И когда он разбил свой первый лагерь в Ханаане. Jacob has some business to do with God. У Иакова что-то произошло там с Богом. He builds an altar. Он построил жертвенник. And if you would read verse 20, please. И давайте прочитаем 20 стих. И поставил там жертвенник и призвал имя Господа Бога Израилева. The first thing Jacob does when he sets foot on Canaan land. Первое, что сделал Иаков, когда вступил на землю ханаанскую. He builds an altar to God. Он построил жертвенник Господу. And he calls it El. Elohi Israel. Он назвал его Элохи Израиль. Which translated means this. И перевод этого значит следующее. God, the God of Israel. Бог есть Бог Израиля. It's at Shechem that he becomes the God of Israel. Это значит, что он стал Богом Израиля. 20 years ago. 20 лет назад I said to you, я сказал тебе, if you'll do this, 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 and this, если ты сделаешь вот это, вот это, вот это и вот это, then you will be my God. То тогда ты будешь моим Богом. You have done this, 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 and this. Ты сделал вот это, вот это и вот это. And I now build this altar, и теперь я строю этот жертвенник. And I seal the covenant, и я запечатываю совет. And I declare in the presence of heaven, и я провозглашаю в присутствии небес, You are now my God. Теперь ты мой Бог. And it's at Shechem that he is now the God of Abraham and the God of Isaac and the God of Jacob. И этот Сихем, это значит, что теперь он Бог Авраама, Бог Исаака и Бог Иакова. And we can be critical of Jacob
in a number of ways. И мы можем критиковать Иакова за различные вещи. But I will say this to Jacob's credit. Но вот что я бы сказал в защиту Иакова. He never went back on this covenant. Он никогда не отступил от этого завета. When Jacob sealed the covenant at Shechem, когда Иаков заключил этот завет в Сихеме, you are my God. Ты мой Бог. It may be happy. Может быть, будет радостно. It may be hard. Может быть, будет сложно. I don't know what life will bring. Я не знаю, что принесет мне жизнь. But whether it's happy or hard, но сложно или просто, you are my God. Ты мой Бог. And wow, is this covenant ever going to get tested? И этот завет, он был проверен. Come with me to Genesis 37. Давайте откроем вместе Бытие 37 главу. The brothers come to their father. Братья пришли к своему отцу. They have a garment in their hands. В руках они несли одежду. It's bloodied. И она была вся полита кровью. It's torn. И она была вся разорвана. Papa, do you recognize this garment? Папа, ты узнаешь эту одежду? Igor, if you would read, please, verses 33 to 35. И стихи с 33 по 35. Он узнал ее и сказал: «Это одежда сына моего. Хищный зверь съел его, верно растерзан Иосиф». И разодрал Иаков одежды свои, и возложил в ретище на чресла свои, и оплакивал сына своего многие дни. И собрались все сыновья его и все дочери его, чтобы утешить его. Но он не хотел утешиться и сказал: «С печалью сойду к сыну моему в преисподнюю». И так оплакивал его отец его. When Jacob loses Joseph, когда Иаков потерял Иосифа, it catapults him into an abyss of grief. Это повергло его в самую большую печаль. Jacob, why such a depth of grief? Яков, почему ты в такой печали? I will never get over this. Я никогда не преодолею этого. Don't even try to comfort me. Не пытайтесь даже утешить меня. I'm gonna take this one to my grave. Я сойду вместе с этим в свою могилу. Jacob, why such profound grief? Яков, почему такая великая печаль у тебя? And I've got two reasons for it. И у меня есть две причины, почему так могло быть. Number one. Первое. He has just lost his beloved Joseph. Он только что потерял своего возлюбленного Иосифа. His favorite. Его любимчика. But I think the second reason is even stronger. Но я думаю, что вторая причина, она даже сильнее. Jacob is a prophet. Яков, он пророк. We know this from Genesis 48 and 49. Мы видим это в Бытие 38 и 39. There is a strong prophetic gifting on Jacob's life. Очень сильный пророческий дар был в жизни Иакова. И Бог сказал ему о его детях. And when you have that kind of a prophetic gifting on your life, и когда у вас в вашей жизни есть подобный пророческий дар, you get stuff on your kids. То вы все понимаете о своих детях. Now, I don't have a verse to prove what I'm about to say. И у меня нету точного стиха, чтобы доказать вам то, что хочу сказать. But I'm just telling you what it's like when you have that kind of a prophetic anointing on your life. Но я хочу вас просто сказать, что происходит в вашей жизни, когда у вас есть подобное пророческое помазание. You get stuff on your kids. Вы что-то... And I'm telling you, Jacob had gotten stuff on his kids. Insight. Jacob had received insight into his children.
Вы начинаете что-то понимать о своих детях, когда у вас есть такой пророческий дар. И Иаков, он мог внутренность детей смотреть в их внутренний мир. I can't prove it with a verse. Я не могу вам доказать это стихом. I'm just telling you how it works. Я просто скажу вам, как это работает. At the very least, в этом списке Jacob knew in his spirit. В самый последний момент Иаков, он знал в своем духе. There's something special about this boy. Есть что-то особенное в этом мальчике. This one. Вот именно вот в этом. There is a unique destiny from heaven on this boy's life. Есть абсолютно уникальная судьба с небес для этого мальчика. He knew it in his spirit. Он знал это в своем духе. And when he lost Joseph, he could not reconcile the thing. И когда он потерял Иосифа, он уже не мог сопоставить какие-то вещи в своей жизни. He could not reconcile the prophetic things that he knew in his spirit with the fact that Joseph is now dead. Он не мог сопоставить те пророческие вещи, которые он знал в своей жизни, с тем фактом, что Иосиф мертв. He could not make it fit. Он не мог никак это совместить. And it catapulted him into an abyss of grief. И это повергло его в самую большую горечь. I will never get over this. Я никогда не оставлю это. I will never recover. Я никогда не восстановлюсь. Don't even try to comfort me. Даже не пытайтесь утешить меня. I'm taking this one to my grave. Я заберу это с собою в могилу. It reminds me of one of my favorite psalms. И это напоминает мне один из моих любимых псалмов. Psalm 76, verse 3. Псалом 76, стих 3. My soul refused to be comforted. Моя душа отказывается утешиться. I'll tell you why that verse is one of my favorites. Я скажу вам, почему этот стих один из моих любимых. My soul refused to be comforted. Моя душа отказывается от утешения. Walking with the Lord for 21 years, as I have with this trial with my voice. В моем пути с Богом в течение 21 года, когда у меня есть вот это испытание с голосом. There are many times over the years that you'll be tempted to take something less than the fullness of God's promise. Иногда в этом пути у вас возникает искушение согласиться на что-то меньшее, чем полнота обетования Божьего. И искушение к вам приходит таким образом. You're asking God for this. Вы просите у Бога вот этого. And obviously, that's not happening. И абсолютно точно это не происходит. So why don't you maybe settle for this? Почему бы тебе тогда не согласиться на вот это? And you might get an answer to your prayer. И тогда, наверное, ты получишь ответ на свою молитву. And there come voices to try to convince us to take a lesser answer from God. И приходят разные голоса, которые пытаются убедить нас согласиться на что-то меньшее, чем то, что есть у Бога. And a couple ways that this applies to my life personally. И иногда это то, что касается моей личной жизни. People will say this to me. Люди будут говорить вот что мне, могут говорить вот что мне. Bob, your voice in this condition actually works for you. Боб, твой голос вот в этом состоянии, он работает на тебя. I've had people tell me, we listen more closely to you because of how you speak. И некоторые люди говорят мне, мы слушаем тебя более внимательно из-за того, как ты говоришь. It's like we listen harder because we don't want to miss a word. Это как будто мы слушаем орган, и мы не хотим даже слова какого-то пропустить. I've had people tell me, we listen
more closely to you than if you were yelling at us. И они говорят, мы слушаем тебя более внимательно, чем если бы ты даже кричал на нас. So I've actually had people tell me this is an asset to your ministry. И это то, что люди говорят мне, это преимущество для твоего служения. And I'm going to tell you how I feel about that. И я вам скажу, что я об этом думаю. I give thanks to God that I can speak at all. Я благодарен Богу, что я вообще могу говорить. 21 years of chronic pain, and I'm still preaching the gospel tonight. 21 год хронической боли, и я все еще проповедую Евангелие. I'm just grateful to God that I can speak a little bit. Я благодарен Богу за то, что я могу говорить даже чуть-чуть. And if God can somehow use my weakness, и если Бог каким-то образом может использовать мою слабость and somehow get his strength out of my weakness, и как-то получить свою силу показать в моей слабости, and if somehow the message can have a stronger impact in weakness, и если каким-то образом послание может произвести большее воздействие в моей слабости, I give thanks to God that he can use this weakness. Я благодарен Богу за то, что он может использовать эту слабость. But my soul refuses to be comforted with that. Но моя душа отказывается от утешения в этом. I will not be comforted with anything less than the fullness of his promise to my life. Я не буду удовлетворен ничем, но только полнотою обетования Божьим в моей жизни. I've had people ask me this question. Я встречал людей, которые задавали мне такой вопрос. Well, Bob, if this hadn't happened to your voice, would you have written all those books? Боб, если бы это не произошло с твоим голосом, написал ли бы ты столько много книг? And I'm like, no way. Я сказал, да ни за что. Back when I had a voice, если бы у меня был голос, I didn't have time to write books, у меня не было бы времени читать, писать книги. And I didn't have anything to say. И у меня не было бы что сказать. I didn't have anything to write until he took me through this trial. Мне не было о чем писать, пока он не провел меня через все эти испытания. And in the desperation of the trial, и от вот этого разочарования, испытания, pressing into the word of God and fasting and prayer, когда я продвигался в Слове Божьем, когда я постился и молился, desperate to get a word from God, когда я отчаянно нуждался в Слове от Бога, it was the darkness of the valley that gave me my message. Вот эта тьма, которая в долине, она дала мне это послание. If I hadn't walked through this trial, no, I wouldn't have this message. Если бы я не прошел через все это, то да, у меня не было бы этого послания. No, I wouldn't have written those books. Да, я не написал бы всех этих книг. So then the answer. И вот ответ. See? Видишь? See how God is using this trial? Видишь, как Бог использует все это? Look at how your books are going around. Посмотри, как твои книги расходятся по всему миру. Your books are going further in the earth than when you had a voice. Твои книги расходятся шире по всему лицу земли, чем если бы у тебя был голос. And I'll tell you how I feel about that. И я скажу вам, что я чувствую по этому поводу. I thank God for every book that's been written. Я благодарю Бога за каждую книгу, которая была написана. I give thanks to God even Russian books. Я благодарю Бога даже за русские книги. I'm grateful to God for every copy that blesses somebody. Я благодарю Бога за каждую копию, которая благословила кого-то. But my soul refuses to be comforted with that. Но моя душа отказывается от утешения в этом. I will not be comforted with anything less than the fullness of God's promise to my life. Я не утешусь ничем, но только полнотою обетования Божьего в моей жизни. And that's where Jacob is at.
И вот о чем говорил Иаков. Don't even try to comfort me. Даже не пытайтесь утешить меня. I'm gonna take it to my grave. Я заберу это с собой в могилу. I will never be comforted. Я никогда не буду утешен. And Jacob is gonna hold to that grief. И Иаков, он удерживал вот эту печаль. As it turns out, и как выяснилось, for 22 years. В течение 22 лет. Now, we're going to pick up Jacob's story 22 years later now. И давайте посмотрим на историю Иакова через 22 года. He loses Joseph when he's 108. Он потерял Иосифа, когда ему было 108 лет. He's not going to be restored to Joseph till he's 130. И он не был восстановлен, пока ему не исполнилось 130 лет. And there's a 22-year period in Jacob's life. И есть период в течение 22 лет в жизни Иакова, during which we know nothing about Jacob. В течение которого мы ничего не знаем об Иакове. Because Moses is entirely distracted with Joseph. Потому что Моисей, он абсолютно отвлекся на Иосифа. For 22 years it's Joseph, Joseph, Joseph. В течение 22 лет только Иосиф, Иосиф, Иосиф. Joseph sold to the Ishmaelites. Иосиф был продан в рабство. Taken down to Egypt. Его забрали в Египет. A slave in Potiphar's house. Он стал рабом в доме Потифара. In prison. Его поместили в тюрьму. Now on in the palace. Теперь он во дворце. 7 years of plenty. 7 лет изобилия. 2 years of famine. 2 года голода. And for 22 years. И в течение 22 лет. The story is all about Joseph. Вся история крутится вокруг Иосифа. And we know nothing about Jacob for 22 years. И мы не знаем ничего об Иакове в течение 22 лет. When the story finally comes back to Jacob, и когда история в конце концов возвращается к Иакову, he is now 130 years old. Ему уже 130 лет. And I'm persuaded you did not understand what I just said. И я понимаю, что вы, наверное, не понимаете до конца, что я только что сказал. I want you to help your neighbor understand that number. Я хочу, чтобы вы помогли своему соседу понять это число. Just turn to your neighbor right now and say 130 years old. Поверните к своему соседу и скажите ему 130 лет. Would you be willing to acknowledge that he is now an elder in the faith? И могли бы вы представить, что он теперь отец веры? Jacob the elder, 130 years old. Иаков, он теперь такой старик 130-летнего возраста. And how do we find Jacob at age 130? И каким мы находим Иакова в возрасте 130 лет? A seasoned elder in the faith. A seasoned elder in the faith. Это старейшина, уже такой старец веры. Will we find him happy? Найдем ли мы его просто счастливым? Fulfilled. Исполненным. Complete. Абсолютно завершенным. Quite the opposite. Но на самом деле абсолютно противоположное. When we finally catch up with Jacob at age 130. Когда мы видим Иакова в возрасте 130 лет. He is in absolute blackness. Он в абсолютной тьме. He has no idea what is happening in his life. Он абсолютно не представляет, что происходит в его жизни. He has no sense of story. У него даже нету какой-то завершенной истории, он не ощущает, в каком он не чувствует цель, для которой жить. Он в абсолютной тьме.
if you can't see past your nose tonight, if you're in absolute blackness and you cannot see your way, и если вы в абсолютной тьме, и вы не видите свой путь, it may not necessarily be a symptom of spiritual immaturity. Это абсолютно не значит, что у вас какие-то симптомы духовной незрелости. Sometimes God strategically turns the lights out. Иногда Бог стратегически выключает свет. Because he's wanting to make the story more dramatic. Потому что он хочет сделать, чтобы история была более драматичной. So when we catch up with Jacob at age 130. И поэтому, когда мы подходим к Иакову в возрасте 130 лет. Here's where he's at. Вот что он говорит. I've lost my Joseph. Я потерял Иосифа. Now I've lost my Simeon to the man in Egypt. Теперь я потерял и Симеона в Египте. And now the man in Egypt wants my Benjamin. И теперь вот этот египтянин хочет и Вениамина у меня забрать. No way will he get my Benjamin. Ни за что он не получит моего Вениамина. I would rather die than give him my Benjamin. Я лучше умру, чем отдам ему своего Вениамина. And the brothers say to the papa. И братья говорят папе. Yeah, papa, go ahead, hold on to your Benjamin. Давай, папа, держись за своего Бенджамина, Вениамина. Watch your grandchildren starve to death. И наблюдай, как твои внуки умирают от голода. Because there's this famine in the land. Потому что по всей земле был голод. A drought that is sucking the life out of Jacob's family. И этот голод, он забрал всю жизнь из Якова. И они все голодали. Jacob, papa, let us go and get more food. Яков, папа, дай мы пойдем еще еду принесем. I can't lose Benjamin. Я не могу потерять Вениамина. But papa, we're all starving. Но папа, мы все умираем от голода. And Jacob is in so much pain. И Яков, в нем столько много боли. Heaven is against him. И все повернулось, все небеса повернулись против него. I mean, who do you blame for a famine? И кого вам вообще винить за голод? Heaven's against me. Небеса против меня. Egypt's against me. Египет против меня. Let's read what the Bible says about it. Давайте прочитаем, что Библия говорит о нем. One verse, Genesis 42, verse 36. Один стих, Бытие 42 глава, 36 стих. «И сказал им Иаков, отец их, вы лишили меня детей, Иосифа нет, и Симеона нет, и Вениамина взять хотите, все это на меня». One of the English Bibles says it this way. Один из переводов английских Библий говорит так. Everything is against me. Все против меня. That's where we find Jacob at age 130. Вот в этом мы находим Иакова в возрасте 130 лет. Everything is against me. Все против меня. Heaven's against me. Небеса против меня. Egypt's against me. Египет против меня. But I made a covenant with you 35 years ago. Но я заключил с тобой завет 35 лет назад. 35 years ago I built an altar at Shechem. 35 лет назад я построил жертвенник в Сихеме. You are my God. И сказал: ты мой Бог. Take Joseph. Нету Иосифа. Take Simeon. Забери Симеона. Take Benjamin. Забери Вениамина. Take them all. Всех их забери. You are my God. Ты мой Бог. And he never went back on the covenant. И он никогда не отступил от этого завета. And he doesn't even see his redemption coming. И он даже не видел, что грядет его искупление. It's just 3 weeks later. Всего лишь через 3 недели. What are the Egyptians doing coming past my house? Что это за египтяне подходят к моему дому? Egyptian carts.
египетские колесницы, египетские верблюды. What are the Egyptians doing coming to my house? Почему эти египтяне идут к моему дому? Do I recognize that guy? Я узнаю того парня. It's Simeon. Это Симеон. Papa, it's me. Папа, это я, Симеон. I'm back. Я вернулся. Do I recognize that other guy? А я вот того парня тоже узнаю. It's Benjamin. Это Вениамин. Papa, it's me, Benjamin. I'm back. Папа, это я, Вениамин, я вернулся. Judah comes. Иуда пришел. Papa, sit down. Папа, сядь. We gotta talk. Нам нужно поговорить. And Jacob is about to learn that his 10 sons have been living a lie with him for 22 years. Иаков узнал, что его 10 сыновей в течение 22 лет обманывали его. When we get to the other side, когда мы приходим на другую сторону, I'm claiming first rights on that DVD. I get first showing of that DVD. Когда мы придем на другую сторону, то я буду первый, кому вы покажете этот DVD-диск. I wanna watch that one. Я хочу посмотреть на него. I think it was a pretty intense meeting. Я думаю, что это было очень такое сильное собрание. The Bible only gives us one verse on it. Библия говорит нам всего лишь в одном стихе об этом. Genesis 45, 26. Бытие 45, глава 26 стих. «И известили его, сказав, Иосиф жив, и теперь владычествует над всей землей египетской, но сердце его смутилось, ибо он не верил им». When you've been in darkness for 22 years. Когда вы находитесь во тьме в течение 22 лет. When you've been grieving something for 22 years. Если когда вы в течение 22 лет о чём-то скорбите. I will never let it go. Я никогда не отпущу это. I will never recover. Я никогда не буду восстановлен. Don't even try to comfort me. Даже не пытайтесь меня утешить. I'm gonna take it to my grave. Я с собой это в могилу заберу. When you've been living in that kind of grief for 22 years. Когда вы живете в этом состоянии в течение 22 лет. And then somebody comes to you and turns on stadium lights. И потом кто-то приходит и включает вот эти огни на стадионе. The light was so bright. Этот свет, он настолько яркий. It was so sudden. Он настолько внезапно загорелся. It blinded him. Он просто ослепил его. It stunned him. Это ошеломило его. It took his breath away. Это просто у него дыхание перехватило It от этого. Stopped his heart. Это остановило его сердце. I can imagine God planning that event. Я представляю, как Бог планировал это. Jacob, just hang on, buddy. Яков, потерпи еще чуть-чуть. I'm lining this thing up. Я все подготавливаю. This is gonna be so good. Это так замечательно будет. I can hardly wait to see the look on your face. Я вот не могу дождаться, когда лицо твое увижу. And God saved the whole thing up. И Бог все это устраивает. In order to hit Jacob with it all at once. И он сделал так, что все это свалилось на Якова за один раз. It hit him so hard. И это так сильно на него ударило. It stunned him. Это просто его. It stopped his heart. Это просто остановило его сердце. Suddenly he's got his Joseph back. Внезапно он ему вернулся его Иосиф. He's got his Simeon back. Внезапно Симеон ему вернулся. He's got his Benjamin back. Внезапно Вениамин вернулся he's к нему. He's got a limousine ride down to Egypt. И к нему за ним лимузин из Египта приехал.
He's gonna get his family established in prosperity. Его семья, она теперь в преуспевании. He's gonna bless Pharaoh. И он должен пойти благословить фараона. He's gonna get the funeral of the millennium. Он получит похороны тысячелетия. And it all comes crashing on his head in one moment. И все это свалилось на его голову в один момент. It is too much to handle. И это слишком много, чтобы удержать. It overwhelms him. Это переполнило его. It blinds him. Это ослепило его. It stops his heart. Это остановило его сердце. Beloved, you and I serve a God of heart-stopping salvation. Знаете, друзья мои, мы служим Богу, Богу, который способен остановить сердце в своем спасении. Who will save it up? Который все это делает. In order to hit you with his salvation all at once. Чтобы просто обрушить на вас свое спасение все за один раз. If you're the kind of person that likes advance notice. Если вы тот человек, который любит заметки о всяких событиях в газетах. It may not go so well for you. То для вас это не так хорошо пройдет все. You were blindsided by adversity. Вы unexpectedly from nowhere just came at you blindsided by adversity. Вы будете просто внезапно ослеплены тем, что произойдет с вами. And now you will be blindsided by the goodness of God. Вы были ослеплены теми страшными вещами, которые произошли с вами, но теперь вы будете ослеплены благодатью Божьей. And I wonder what kind of a conversation did Jacob have with his beloved Savior as he rode in the limousine down to Egypt. И я могу представить, какой разговор у него, у Якова был со своим Спасителем, когда он ехал на этом лимузине в Египет. The Bible doesn't tell us. Библия не говорит нам об этом. But I've just wondered, Jacob, what was that conversation like with your Lord? Но я просто представляю, какой разговор был у Якова с Господом. I think it could have sounded something like this. Я думаю, что он мог звучать вот таким образом. I thought you were against me. Я думал, ты против меня. Heaven's against me. Небеса против меня. Egypt's against me. Египет против меня. Everything's against me. Все против меня. And now I realize. А теперь я понимаю. You've been for me all along. Ты был за меня все это время. When you took my Joseph, you were for me. Когда ты забрал у меня Иосифа, ты был за меня. When you took my Simeon, you were for me. Когда ты забрал Симеона, ты был за меня. When you took my Benjamin, you were for me. Когда ты забрал Вениамина, ты был за меня. When you sent that famine, you were for me. Когда ты начал этот голод, ты был за меня. You've been for me all along. Ты был за меня все это время. I thought I was the one holding up the covenant. Я думал, что это я тот, кто хранил завет. I thought I was the one staying true to the altar. Я думал, что это я один выполняю обетование, которое дал перед этим алтарем. And now I see it. Перед этим жертвенником, а теперь я вижу. You're the one that's held true to the covenant. Это ты тот, кто исполняешь завет. You're the one that's been faithful. Ты тот, кто верен. You're the one that's been true. Ты тот, кто истинный. You're the one that's been gracious. Ты тот, кто милостивый. You're the one that's been merciful. Ты тот, кто благост. And the scripture says in Psalm 145, verse 5. И Библия говорит в Псалме 145, в 5 стихе. Happy is the one who has the God of Jacob for his help. Блажен тот, кому помощник Господь Бог Иакова. Blessed is the man who has the God of Jacob for his help. Блажен тот, кому помощник Бог Иакова. Blessed is the man who has the God of Jacob for his help. Блажен человек, на чьей стороне Бог Иакова. Who will take your hip out?
который заберет, который разрушит твое бедро, in order to infuse meekness into your spirit, для того, чтобы поместить смирение в твой дух, that you might raise up a Joseph generation, чтобы ты мог взрастить поколение Иосифа. Blessed is the woman that has the God of Jacob for her help. Блаженна женщина, на чьей стороне Бог Якова. Who will take the very darling of your eyes? Которая возьмет самое драгоценное для своих глаз. Blessed is the woman that has the God of Jacob for her help. Блаженна женщина, на чьей стороне Бог Якова. That will take you through years of darkness. Которая пройдет через годы тьмы. Blessed is the man. Блажен человек, блажен Blessed муж, is the woman, блажена женщина, who has the God of Jacob for their help, на чьей стороне, чьей помощник Бог Якова, who will save it all up, который все это сохранит, and hit you with it all at once. И все это на тебя обрушит в один момент. It will hit you so hard. И это свалится на тебя так мощно. It will stun you. Что просто остановит тебя, что ослепит тебя. It will take your breath away. Оно просто остановит твое дыхание. It will stop your heart. Это остановит твое сердце. And I close with Hebrews 11:21. И я хочу закончить послание евреям, 11 глава, 21 стих. Hebrews 11:21. Евреям 11:21. Верою Иаков, умирая, благословил каждого сына Иосифа и поклонился наверх жезла своего. I am told that in ancient times, мне говорили, что в древние времена shepherds would have a staff for life. У пастухов был посох, с которым они проживали всю свою жизнь. And they would carve engravings into their staff at critical moments in their story. И они оставляли зарубки на своих посохах в критические моменты своей жизни. When something significant would happen in their journey, they would mark an engraving in their staff to commemorate that event. Когда что-то значимое происходило в их жизни, они делали какую-то отметину на этом посохе, чтобы она напоминала им. So by the time Jacob is 147, и к тому времени Якову уже 147 лет. That's how old he was when he died. Но это он такой был, когда он умер. By the time Jacob is 147, но к тому времени, когда Якову было 147 лет, his staff had probably accrued a series of engravings. На его посохе к этому времени, скорее всего, была уже серия каких-то зарубок. Engravings in the staff that marked his journey. И вот эти зарубки на его посохе, они отмечали его путь. I can imagine his grandchildren asking. Я могу представить, как его внуки спрашивают у него. Opa, what's this mark here? А что вот эта вот отметка здесь значит? That's the time I married two sisters. Это вот было, когда я женился на двух сестрах. Well, opa, what's this mark here? А вот здесь вот это что такое? Sit down. Ну, ты сядь. I've got a story to tell you. Я хочу тебе историю рассказать. And his staff was his story. И его посох — это была его история. And at the end of his days, и в конце своих дней he gathered his strength, он собрался с силами, leaned on his staff, он оперся на свой посох, and worshipped his beloved Savior. И поклонился своему возлюбленному Спасителю. I couldn't see my way. Я не мог этого увидеть. Nothing was coming together. Ничто не срасталось вместе. Everything was against me. Все было против меня. The promises of God were not working for me. Обещания Божьи, они не работали в моей жизни. But I held to the covenant. Но я держался этого завета. I
gave you my love. Я отдал тебе свою любовь. And now at the end of my day. И теперь в конце своих дней. I declare. Я провозглашаю. You are good. Ты благ. You are faithful. Ты верен. You are holy. Ты свят. You are merciful. Ты милостивый. And you finish what you start. И ты закончил то, что ты начал. And he worshipped, leaning on his story. И он поклонился, опираясь на свою историю. And for this, I'm staying in my story. И вот с этим я стою в своей истории. Because one day I want to lean on my story. Потому что однажды я хочу опереться на свою историю. And declare to every generation. И провозгласить в каждое поколение. I couldn't see my way. Я не вижу всего этого. It wasn't coming together. Все не срасталось. The promises of God weren't working. Обещания Божьи не работали. But I held to the covenant. Но я держался завета. I gave him my love. Я отдал ему свою жизнь. And now at the end of my days, и теперь в конце своих дней I declare with the story of my life, я провозглашаю своей жизнью. He is a good God. Он добрый Бог. He is a faithful God. Он верный Бог. You can give him your heart. Ты можешь отдать ему свое сердце. He is to be trusted. Он тот, кому можно he доверять. Finishes what he starts. Он заканчивает то, что начинает. And for that kind of a story, и вот в этой истории I will never relent. Я не соглашусь. I will never be comforted. Я никогда не буду удовлетворен less than the fullness of his promise. Ничем меньшим, чем and полнота I'm его обещания. Я останусь в этой истории, until he finishes what he has spoken, пока он не закончит то, что он сказал мне. Lean on my story, и я буду опираться на свою историю declare the goodness of God. И провозглашать благость Божью. I'm in covenant with God Almighty. Я в завете с всемогущим Богом. And I think I'm speaking to some saints tonight that are also in covenant with God. И я думаю, что я говорю кому-то сегодня, кто также в завете с Богом. And I invite you to stand to your feet. И я приглашаю вас встать на ваши ноги. And if you want to do this right now, и если вы хотите сделать это, I invite you to lift your arms to your beloved Savior. Я хочу, чтобы мы подняли свои руки к нашему возлюбленному Спасителю. And declare again to your Lord. И снова провозгласили своему Господу. You are my God. Ты мой Бог. It may be happy. Может быть, будет it радостно. May be hard. Может, будет сложно. It may be light. Может, будет свет. It may be dark. Может, будет тьма. I don't know how it's going to go. Я не знаю, как все будет. But I renew my covenant with you tonight. Но я обновляю свой завет с тобою сегодня. I am yours till the day I die. Я твой до последнего дня моей жизни. And you are my God. И ты мой Бог. And Heavenly Father, и Отец Небесный, I am asking, я прошу, God of Jacob, Бог Иакова, may you be the God of everyone that has come into covenant with you. Будь Богом каждого человека, кто заключил завет с тобой. And may every believer that is in covenant with you, и пусть каждый верующий, который в завете с тобой, come into the blessing of the God of Jacob, придет к благословению Бога Иакова, who is merciful and compassionate, который милостивый и сострадательный, and who finishes the stories he starts. И кто заканчивает историю, которую он начал. And I'm asking you, Lord Jesus, и я прошу тебя, Господь Иисус, that at the end of my race, чтобы в конце моего пути I might lean on my story, я мог опереться на мою историю, and declare the faithfulness of God, и провозгласить верность Божью. And for this hope, и с этой надеждой, I'm staying in the covenant. Я остаюсь в завете. You are my God. Ты мой Бог.